Привет, дорогой друг! Предлагаю перейти по ссылке в описании. Это самая лучшая стратегия для заработка в интернете. Как вылечить кашель, виды кашля, лечение ребенка, ингаляции. В холодное время года организм человека больше всего подвержен простудным и вирусным заболеваниям. Эти недуги, как правило, сопровождаются насморком, температурой, болью в горле и кашлем. Все эти симптомы говорят о том, что иммунная система человека противостоит возбудителю заболевания. В данной статье мы детально ознакомимся с тем, как быстро вылечить кашель в домашних условиях. Чтобы правильно выбрать способ лечения, необходимо определить вид кашля. Основные виды кашля. Специалисты выделяют сухой кашель. Его особенность заключается в отсутствии мокроты, он проявляется на начальных стадиях простуды. Сильный сухой кашель может травмировать мелкие кровеносные сосуды, а это приводит к хрипоте и потере голоса. Поэтому при появлении данного симптома необходимо сразу заниматься лечением. Мокрый кашель. Данному виду свойственно выделение мокроты. Вместе со слизью из дыхательных путей убираются микробы. Из-за влажного кашля человека тревожит бессонница, проблемы с сердцем и повышение давления. По длительности кашлевой синдром делят на следующие формы: острая продолжительность до 3 недель. Затяжной, длится 21-90 дней. Синдром может периодически появляться и пропадать. Хронический – эта стадия наступает, если кашель не вылечился за 3 месяца. Хроническая форма свидетельствует о присутствии в организме серьезной патологии, либо об осложнениях. Лечение сухого кашля. Давайте поговорим о том, как вылечить сухой кашель самостоятельно с помощью средств нетрадиционной медицины. Задача состоит в понижении интенсивности кашля. Необходимо создать подходящие условия для образования и выведения мокроты. Лук репчатый. Данный овощ характеризуется противомикробным и антисептическим эффектом. Лекарства из лука разжижают мокроту и улучшают отхаркивание. Способы применения: лук почистите, измельчите при помощи мясорубки. Налейте небольшое количество меда, размешайте. По 1 ложке принимайте 3 раза в сутки. В чашке молока сварите пару луковиц. Настаивайте примерно 4 часа. Каждые 3 часа употребляйте по 1 ложке. Черный перец – незаменимый помощник в лечении сухого кашля. Способы применения: каждый день разжевывайте по 2 перчинки. В 200 мл горячего молока положите 3 горошины. Выпейте лекарство спустя четверть часа. Ингаляции при сухом кашле. Теперь мы ознакомимся с тем, как вылечить кашель у ребенка и взрослого в домашних условиях. Для этого можно применять ингаляции на основе трав и эфирного масла. Проводить данную процедуру можно над кастрюлей, либо с помощью специального прибора. Рассмотренные ниже ингаляции эффективно лечат кашель не только у детей, но и у взрослых. Ромашка. Пару ложек ромашки залейте 1 литром воды. Поставьте на плиту, доведите до кипения. Чеснок и мята. Пропустите через пресс очищенные зубчики чеснока. Добавьте отвар из мяты, доведите до кипения и вдыхайте пары. Картофель. Отварите 500 грамм неочищенной картошки. Слейте всю воду, дышите паром. Важно, следите за температурой жидкости, чтобы не получить ожоги. Теперь вы знаете, как быстро вылечить кашель в домашних условиях при помощи несложных ингаляций. А для устранения влажного кашля применяются другие методы. Как лечить мокрый кашель? Цель лечения данного кашлевого синдрома заключается в разжижении мокроты. Жидкая слизь лучше выводится из дыхательных путей. А чем быстрее организм освободится от мокроты, тем скорее наступит выздоровление. Орешки прекрасно разжижают мокроту. Для приготовления лечебного средства применяются разные виды орехов. Способы применения: проварите 15 минут в 1 литре молока 180 грамм кедровых орехов. Отвар процедите, пейте в утренние часы по 1/2 стакана. На заметку: для приготовления такого лечебного средства берутся нежареные орехи. Размельчите 2 часа л. грецких орехов. Соедините их со 100 мл теплой кипяченой воды. Выпейте лекарство небольшими глоточками. Черная редька отлично помогает в лечении влажного кашля. При этом не рекомендуется использовать молодые корнеплоды. Способы применения: на мелкой терке измельчите корнеплод. Выжмите сок и пейте 3 раза в сутки по 1 ст.л. Сполосните водой редьку, вырежьте серединку и налейте мед. Дождитесь образования сока,
Затем принимайте целебное средство 3 раза в сутки по 1 ст.л. Многие родители обеспокоены тем, как быстро вылечить мокрый кашель у ребенка. В этом прекрасно помогают некоторые лекарственные травы. Средство должно не только выводить слизь, но и обладать антисептическим действием. Возьмите 1 литр очищенной воды и 2 ст.л. листьев эвкалипта. Заварите траву и настаивайте полчаса. Принимайте теплый отвар 3 раза в сутки. Что делать при сильном кашле? Если вас беспокоит продолжительный и назойливый кашель, то он хорошо лечится с помощью таких домашних средств, по 1 час-л. Сливочного масла, соды и меда растворите в 200 мл теплого молока, выпейте перед сном. На медленном огне проварите целый лимон в течение 3 минут. Выжмите сок, добавьте 2 ст.л. глицерина и 25 мл меда перемешайте. Принимайте по 1 час-л. 5 раз в день. На заметку, когда кашель начнет снижать свою интенсивность, то можно сократить прием до 2 раз в день. Лечение кашля у ребенка. При помощи народной медицины можно быстро вылечить кашель в домашних условиях. Ребенку необходимо давать специально приготовленные средства. Как правило, в сезон простуды наиболее востребованными являются лимоны, лук, чеснок и лечебные травы. Средства для устранения детского кашля готовятся так: измельчите луковицу и соедините с 1 ст.л. меда. Давайте ребенку до и после приема пищи. В 300 мл кипятка заварите 1 час-л. Чабреца оставьте на полчаса и пейте с медом. На заметку, если ребенок не любит мед, то его можно развести в чашке чая. Выжмите сок с лимона, соедините с 2 ст.л. меда. Оставьте на 15 минут, кушайте смесь 3 раза в сутки после еды. В статье мы ознакомились с тем, как быстро вылечить кашель в домашних условиях. Поэтому нужно точно определиться с его видом и приступать к лечению. Пока, дорогой друг. Предлагаю перейти по ссылке в описании. Это самая лучшая стратегия для заработка в интернете.